Всем привет, мои маленькие пупсики, с вами снова я, мужчина, который любит обмазываться маслом. Это второе видео по прохождению карты, не помню как зовут. Сегодня мы будем проходить вторую главу, второе видео, вторая глава. Это очень хорошо. Это видео будет выглядеть побогаче, чем прошлое. По качеству, но по лагам нет. Лагает тоже так же. И все. Стоп, а я могу куда-то нажать, кстати? Ого! И надо радоваться, потому что богатое видео, богатый человек. Турун, но не я. Ну вот и все. Мы начнем. Скоро. Итак, еще раз повторюсь. Сегодня мы проходим вторую главу. Сегодня видео получше, так что начинаем. Промахнулся. Пройди первый. Итак, я прошел первую главу. По-быстрому, по фасту. Вторая глава. Что? Продолжение. Я должен идти по кровавому следу. Он не должен меня заметить. Это... Что сказать? Ну, это не кровь, это говно. Такая тягучая смесь. Открытая дверь! Не хочу, не надо. Спуск вниз. Куда еще ниже? Спрашивает наш детектив. Что? Я не знал, что под городом есть катакомбы. Это жуткое место. Ёпт. Так, тут есть дверь, в которой пустая комната. Ну, сойдет. Буду здесь жить, в принципе. Могу дальше не ходить. Да блин, а что так стрэш? Стоп, я пойду сюда. Нет! Мне придется. Что за... Что? Нет, это реально удивление. Не надо, дядя. Я могу сюда? Нет. Ёпт. Сейчас зайду и меня сзади кокнут. Закрою дверь. Что тут? Ладно. Я готов. Надо закрыть дверь. Всегда надо за собой закрывать дверь. Мы джентльмены. Выбираемся. Быстрее, собака. О! Стой, ублюдок. Вот черт. Надо проверить пульс. Фух, он живой. Я должен вытащить его отсюда. Кого? Кого вытаскивать? Ого. Детектив Марк Стичер. Да, это я. Я майор полиции Джордж Келп. Я знаю, вы хотите поймать этого гада, но теперь этим делом займется полиция. Вы можете помочь следствию. У вас есть какие-нибудь догадки о том, куда он мог сбежать? Нет, никаких. Хорошо, будьте осторожны, пока мы его не поймаем.
Это было ужасно. Куда же он мог скрыться? Может быть, где-то в катакомбах? Я должен узнать о них подробнее. Я очень сильно рискую. Какая же надо сила, чтобы взбираться по лестнице и тащить за собой тело взрослого человека? Здравствуйте, я детектив Марк Стичер. Вы Алекс Браун? Здравствуйте, да, это я. Я расследую дело о маньяке в Блоквиде. Вы изучаете историю города? Вам что-нибудь известно о катакомбах под городом? Да, я много о них знаю. Могли бы вы рассказать? Это поможет следствию. Катакомбы расположены под всем городом. Даже выходят за его пределы. Они были построены под руководством создателя города, Джеймсом Блоком. Их забросили уже больше 20 лет назад. Половина катакомб затоплена. Но там есть сухой участок в центре. А где находится этот сухой участок? Ближайший вход к нему находится в северной стороне, на окраине города. Вы увидите заброшенный дом, он там один. Если вы собираетесь идти туда, то только спуститесь и пройдите по коридору. Заворачивайте направо. И оставляйте пометки, чтобы не заблудиться. Катакомбы как лабиринт. Будьте осторожны. Спасибо вам за информацию. До свидания. Всего хорошего. Вот черт. Это же тот самый дом. Где этот дом? А, вот он. Вот он. Классный дом. Большой такой. Так, тут кровь. Как вы помните, маньяк, по-моему, был... стоял... Блин, а я даже не помню. По-моему, мы выбираемся, и тут... Где-то вот... Сейчас. Вот тут. Ладно, пора. Конечно, страшно, но что поделаешь, надо проходить. Ага, дверь закрыта, это потому что я ее тогда закрыл. Так, эта дверь по-прежнему закрыта. Кстати, а... Что? Стоп, а что он делает? Ладно. Дверь... Оу, бэйби. Так. А... Что? А, ну ладно. Понятно. Вода. Канализация. Понос. Сос. Говно. Это лабиринт. Пойду-ка сюда. И сюда. Блин. Подлагивает иногда, когда делаю резкий поворот. Почему? О! Или... Да. Зажег фонарик и пошел. А, я и так могу. Мы же это проходили. Мы это проходили, да. Но я нет. Но мы проходили не полностью, как ты помнишь. Так, тут... Маньяк. Что? Ладно, шутка. Вот ты пришла и сбила меня, и теперь ничего не страшно было. Ладно, маньяк. Мы прошли 2 главу. 9 минут, 10. Итак, мы прошли 2 главу. Это хорошо. Мы ее прошли за 10 минут. Даже меньше, за 8. Ну и все. Мы можем, если попаду, мы можем танцевать. Оп.
Оп, прошли вторую главу. Ура! На-на-на. Все. Мы молодцы. Тут. Все. Это конец. В следующем видео пройдем третью главу. Какая большая писька. О, как пахнет. И все. Следующее видео. Третья глава. Я стою как раз. За мной третья глава. В следующем видео я нажму на эту кнопку. Да. Пока. Что?